Shri Suta ki jai, Prabhupada ki jai, Shri Harinama Sankirtana Yagi ki jai, Jai Gaura Premanande. Дорогие преданные, давайте начнем божественную Харинаму. Отойдем туда чуть-чуть правее. Боже, куда смотреть, так все красиво. Йомаганга. Харибол. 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 Чуть.
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama.
Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Спасибо! Вы молодцы, вы все молодцы. Здравствуйте, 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 дорогие москвичи, гости столицы. Мы рады вас приветствовать в этот солнечный день. Хорошая погода продолжается. Надеюсь, что настроение у вас тоже хорошее. Мы немножко хотели рассказать про то, что это за праздник такой. Такие красивые, нарядные у нас девушки, юноши тоже очень позитивные все, светлые. Вот этот праздник, на самом деле, он уходит далеко в древность. Это древневедический праздник, называется Хари-Нама. Дословно в примере приводится так, что это праздник прославления имени Верховного Бога. Вот, и это не просто так, не просто мы это делаем, у этого есть очень глубокий смысл. Дело в том, что каждый человек, он в этом мире живет, и он пытается найти счастье. Но он пытается найти в разных источниках. И мы знаем, что эти источники, они повсюду. Кто-то видит их в деньгах, кто-то видит в отношениях, кто-то видит в каком-то имуществе, кто-то в славе, кто-то в силе, кто-то в карьере. Вот какие-то разные есть источники. Но, как показывает просто тысячелетний опыт, что эти источники, они иссякаемы, они временные. То есть кто-то достиг совершенства в славе, но потом видно, что он не удовлетворен все равно. Он ищет другие источники. Честно, непредубежденно. Да, это тоже очень важно. Но смысл в том, что нужно, если человек хочет обрести вот такое устойчивое счастье, чтобы потом не бегать, не искать постоянно, не суетиться, а вот быть умиротворенным и спокойным, то нужно найти такой источник счастья, который вечный, который просто будет неисчерпаемым колодцем таким. И вот этот источник счастья, он находится у каждого в сердце. И этот источник, он внутри. То есть мы бегаем снаружи, ищем, а он внутри. Но дело в том, что еще нужно знать секрет, как к этому источнику подобраться, как с ним контакт наладить. Потому что он там внутри спрятан, а как вот? Ну как вот? Вот мы все бегаем, а как вот туда добраться внутрь? Но на самом деле это тоже все, очень просто. Просто есть секрет, но этот секрет, он открыт для всех. Просто нужно его найти. Все священные писания говорят об этом. Я знаю его. И какой же? Скажите. Отдать свою волю более могущественной силе. Да, это правильно. Но вот так как раз, чтобы это сделать, нужно обратиться к этому источнику. Да, просто сказать. Сказать, что я не могу. Обратиться. Но вот чтобы обратиться, нужно обратиться по имени, да? И есть разные имена. Есть Христос, да, есть Аллах, есть Кришна. Обратиться и правильно. Да, нужно по имени и с верой, конечно, с верой, с искренностью. Вот. И когда мы обращаемся просто в ведической традиции, у нас мы называем Господа Кришну, что значит источник всей красоты. Да? И вот мы поем эту мантру древнюю, как раз она обращена к этому источнику. И поэтому, когда мы обращаемся, это счастье, оно спускается прямо в эту атмосферу. И поэтому вы чувствуете, вот если так вот просто,
расслабитесь, почувствуйте, что счастье, оно здесь присутствует уже в этом. Вот очень просто, это простая мантра, она состоит буквально из 3 слов, повторяющихся, и звучит она так. Харе Кришна. Харе Кришна. Кришна Кришна. Харе Харе. Харе Рама. Харе Рама. Рама Рама. Харе Харе. Вы можете также попробовать ее повторять, можете повторять какие-то свои, в своей традиции имена Господа. Это, в принципе, каждый для себя решает. Вот. Но, может, если вам нравится, можете попробовать с нами. Она переводится очень просто. О всепривлекающий, о всерадующий Господь, о энергии любви. Позволь мне просто служить тебе. Вот и все, это как бы очень просто, мы так обращаемся. И в ответ на вот это обращение, на это служение Господу, Он просто открывает в сердце этот источник, Он приходит там в сердце и дарит вот эту радость. Поэтому оставайтесь с нами, давайте еще попоем, потанцуем. Спасибо вам большое. Хорошего дня, Харе Кришна. Hare Krishna. По 2 слова, да? Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare Rama. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare
Hare
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare